говорил я тебе, аминь, аллилуйя, что облако мое, Авоче, оно опущено на месте всем, аминь, Авоче. И поэтому, Комель, черпай силу каждый, и стар, и мал, Авоче, рабуни. Запасайся силой моей, говорит Господь, аллилуйя. Ибо у многих сила узку дело, говорит Господь, аллилуйя. И нужно делать посвящение и исповедание перед Господом, Авоче. И так делай это сейчас, говорит Господь. Ибо милость моя, Авоче, она опущена, говорит Господь, аллилуйя. Но ты мне не голосу моему, аллилуйя, и так все делай, и увидишь, как я милость пущу свою на тебя, аминь, аллилуйя, и нам победу, и нам свободу шесть твоей, аминь, аллилуйя, и ты возрастешь, аллилуйя, Авоче, и будешь радоваться и ликовать Господа, аминь, Авоче, то истинно так говорит тебе Господь, аминь, ласка не была из-за тебя.